Две створки закрывающие. Цвет сразу разный. Одна рабочая, вторая копченая. Очень интересно. Смотрим. Смотрим вытяжное отверстие. Вот первая рабочая, а вот копченая. Вот что с ней случилось? Почему она заложена? Видите? А вот это рабочая. Еще раз. Вот разобрал камин. Ему 300 лет уже. Лет 30, наверное. Всегда мучились, тяги не было. Открывали вроде две задвижки, вот, а тяги нет. Дым наружу идет. Вот сейчас думал немножко как бы оживить его. Не знаю, получится или нет. Изношенность большая, конечно. Вот, но стенки вроде толстые достаточно. Сейчас посмотрю. Но меня очень заинтересовала заслонка. Вот если бы не было сейчас мобильного телефона и эндоскопа. Но эндоскопа у меня сейчас с собой нет. Эндоскопа. Крышка от камина. Вот. Эндоскопа у меня нет. Есть только телефон. Вот сделал фотографии и офигел. Видите, даже вот не рабочая совершенно заслонка. А мы пользовались ей. Вот еще одна заслонка. Но это из подвала. Это я знаю, откуда идет. То есть вот такая вот фигня. Пока ничего не пойму. Вообще не понимаю. Ну, судя по трубе, никаких здесь зигзагов, ничего не должно быть. То есть она прямая. Сейчас пойду в подвал, посмотрю небо, наверное. В общем, вот такая вот фигня. Давайте еще раз залезем. Ну, это вот то, что вниз идет. Вот. Ну, а то, что вверх, вот опять же, смотрите. Вот рабочая заслонка. А вот заслонка, которая непонятно что. Там была небольшая дырочка, я сейчас поковырял, все сыпалось. Намного больше. Вообще не понимаю. Может быть, какой-то интересный принцип был работы этих заслонок. Ну, в общем, пока как-то так. Пока буду чистить дальше. Вот. Ну, потихонечку, я сейчас схожу в подвал, посмотрю, что происходит там. Потому что там тоже котел стоит. В общем, не понимаю. Это надо быть, конечно, каминщиком или там печником. Вот. Но то, что заслонка, получается, она стоит и не работает. То есть, как бы, ну, явно, что он не работает. Ей не хватает здесь даже места на какой-то дополнительный канал. Вот это очень странно. Все, спасибо.